Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Денис, и сегодня я покажу, как можно своими руками отремонтировать вентилятор от ноутбука Asus 50 серии. В основном большинство кулеров схожи по сборке. Погнали! Дефект моего вентилятора в том, что он очень сильно гудит, плохо крутится и слабо охлаждает. А видеоинструкцию по разборке и чистке ноутбука можно посмотреть тут. Снимаем крышку вентилятора, и как видим, скопилось достаточно много пыли, чтобы вывести его из строя. Но в основном его дефект в том, что у него разбит подшипник и сам кулер болтается на оси. Из-за этого у нас и происходит вибрация, и вентилятор шумит. Обычно на задней крышке вентилятора под наклейкой есть выемка, и ось лопастей держит стопорное колечко. Его у нас, увы, нет, он цельный и лопасти не вытаскиваются. Вам, наверное, не слышно, но крутится он шумом и с вибрацией. Итак, друзья, на помощь мне пришел донор с другого ноутбука Asus и немного другой корпусной комплектации. Разница, как вы видите, в креплениях. Но в этом кулере лопасти съемные, и это хорошо и нам на руку. И нам придется проделать отверстие в корпусе, чтобы поставить другой вентилятор. Еще одной отличительной чертой наших вентиляторов является то, что количество проводов на одном и на другом разное. Но это не столь важно и принципиально, и об этом я расскажу чуть позже. Ну а пока я проделаю отверстие для нового вентилятора. Вот так у нас получилось. Отпаиваем провода и запоминаем их положение, соблюдая полярности. Фишки на кулерах, по распиновке разные, поэтому перепайка нам необходима. Закрепляем вентилятор на третью руку и отпаиваем провода, запоминая полярность. Припаиваем обратно, но уже с другой фишкой. Кстати, ссылку на инструменты, кому интересно, я скину в описании. Если кому что непонятно по распиновке проводов, пишите в комментарии, я подробно всем объясню. Проверяем наш вентилятор и приклеиваем в подготовленный нами корпус. Для надежности на заднюю сторону я приклеил картон. Выглядит хоть и не очень красиво, но держится достаточно надежно. Тем более, что видно этой красоты под корпусом у нас не будет. Нам осталось почистить вентилятор и нанести смазку. Смазку я использую обычную автомобильную Lethol 24. Оптимально подходит для нашего механизма. Наносим немного на ось кулера и немного на подшипник в корпусе. Собираем, и все, наш вентилятор готов к работе. Не забывайте оценивать видео, подписываться на новые хитрости нашего канала. Удачных вам ремонтов. Пока-пока.